будет неудобно снимать, но я постараюсь снять, чтобы было видно. Это получается у нас стук дал двигатель. Двигатель стучал. И как его проверить, чтобы визуально показать. Сначала мы поршень поднимаем и смотрим. И как только он начнет идти вниз, вот сейчас он начал идти вниз, останавливаемся, вытаскиваем и чем-нибудь таким твердым ставим. И теперь прислушиваемся внимательно. Вот, прислушаем. Сейчас так. Услышали? Это говорит о том, что у него или палец, или кладыш, что-то из этого приехал.